Вкусного всем! Бельгия – страна, знаменитая многими кулинарными вещами. Пивом и шоколадом, мидиями и картошкой фри. Но есть еще одно блюдо, которое настоятельно рекомендуется для туристов в Бельгии. Это кролик. Тушеный кролик в пивном соусе. По-фламандски. Очень популярное блюдо во Фландрии, в таких городах, как Гент или Брюгге. И скажу вам, то, что мы будем готовить, ничем не хуже, а то и вкуснее, чем в центре Гента. Потому что кроме пива мы будем использовать вишню. А как и почему расскажу по ходу рецепта. Ингредиенты вы можете увидеть в описании к нему и в конце рецепта. Тушку кролика нарежем кусочками грамм по 80 или около того. Кролик довольно костистое мясо, меньше кусочки не имеет смысла. Кстати, в Бельгии кролик по-фламандски далеко не единственный национальный рецепт кролика, хотя и самый популярный. Далее подготовим овощи. Пару луковиц нарежем крупно, неважно какой формы кусочки. Это простая и народная кухня. Также крупно порежем одну морковь. Немелко порубим чеснок, штучки 3-4 зубчика. Также нам понадобится бекон, чуть копченый, около 250 грамм. Нарежем полосками. Из бекона мы вытопим ароматный жир. Аромат копчености передастся и кролику, и соусу. И вишня. Грамм 300-400. С помощью такого вот старинного девайса удалим косточки. В старинных классических рецептах вишни нет. Но со временем самым популярным пивом для приготовления такого кролика стал сорт Крик. Это пиво выдержанное на свежей вишне и по вкусу напоминающее вишневое вино. Совершенно другой вкус в отличие от наших вишневых пив, которые просто смешивают с вишневым сиропом мы же будем готовить с классическим бельгийским пивом, но с добавкой вишни, как дань современной версии этого рецепта. Подготовим мясо для жарки с добрым солью и черным молотым перцем, где-то по столовой ложке. Перемешаем. И также обязательно муку, около 4-5 столовых ложек. Мука и поможет образованию поджаристой корочки, придающей вкус мясу и соусу а также загустеванию этого самого соуса. Для приготовления понадобится глубокий сотейник, способный уместить всего кролика с овощами или казан. Сначала расплавим сливочное масло, у меня топленое, в которое добавим соломку из бекона. Замечено, что сочетание животного и молочного жиров придает наивкуснейшую корочку мясу. На небольшом огне вытапливаем жир. Около 5 минут займет этот процесс. Удаляем соломку, оставляем жир. Чтобы в дальнейшем не пережаривать шкварки. Добавляем мясо небольшими партиями. Огонь делаем максимально. Нам в течение 2-3 минут необходимо лишь обжарить до корочки мяса. Готовиться оно будет потом через тушение. Поворачиваем его, чтобы более-менее равномерно обжарить. И получив корочку, удаляем. Следующая партия. Важно тут только обжарить, не дать тушиться мясу, не дать выделиться соку, иначе мясо станет сухим. Обжарили мясо, удалим его и обжарим овощи, лук, морковь и чеснок. Обжарка на том же максимальном огне, минуты 2-3 до появления запаха аромата жареных овощей. Затем возвращаем мясо, возвращаем шкварки, добавляем вишню, ее можете кстати взять и мороженую и консервированную не сладкую или точнее не очень сладкую. Добавляем тимьян и лавровый лист. Эти немногочисленные специи единственные из трав участвующие здесь также добавляем важный ингредиент – сушеную сливу или чернослив. Издавна именно она отвечала за нейтрализацию кислоты пива. Бельгийское пиво – это L. Довольно кислый, как правило, поэтому сливы немало, около 20 штук. Добавляем пол-литра бульона. Куриного лучше всего, можно и воду, но бульон, поверьте, в разы вкуснее. Тем более у нас всегда под рукой любое его количество. Благодаря рецепту Фюме, он есть на нашем канале. И, наконец, пиво. Я использую Роденбах розовый Эль. Две бутылки по 330 мл. Такая, кстати, фасовка основная в Бельгии, а не полулитра. Как я говорил, популярным для приготовления кролика является вишневый крик. И тогда вишня не нужна. А также кроме Роденбаха используются сорта Гиоз, Вестмалле или любой фруктовый тропист. На худой конец Гримберген или Хугарда. Пиво не должно быть горьким. Отдадим дань Фландрии и добавим горчицу. Пару чайных ложек. Перемешаем. Подсолим ложку полторы соли. И поперчим с чайную ложку черного молотого перца. Доведем до кипения и тушим часа полтора под крышкой на минимальном огне. В середине тушения попробуем соус, он не должен быть кислым. Поэтому добавим сахар ложки полторы и подсолим, если необходимо. А также добавим муку. Если соус жидкий, соус должен быть бархатным, густым. Тушим далее, пока мясо не будет легко отделяться от кости. Подают кролика по фламандски с отварными овощами, картофелем, брюссельской капустой или рисом. Это блюдо считается национальным и имеющим несколько сотлетнюю историю. Иногда его называют бабушкин рецепт, отдавая дань древности традиции приготовления кролика с пивом и сушеной сливой. Соус бархатный, фруктовый, кисло-сладкий, мягкий, сочетающийся с со нежным кроликом. Блюдо готовится быстро и всего лишь в одной посуде. Бон аппетит! А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!